реализовать свое право на жилье или получить земельный участок. Об этом собравшимся рассказывает зампред городского совета депутатов Сунжи. Согласно закону, получить земельный участок бесплатно могут жители, которые в течение 5 лет вели подсобное хозяйство или арендовали землю у государства на этот же срок для жилищного строительства. Такое же право имеют и многодетные семьи. А граждане, относящиеся к категории малоимущих, к примеру, могут получить жилье из государственного и муниципального фонда. Но каждый из них должен следовать ряду требований, представленных законодательством. Еще кто имеет право получить по договору социального найма, это являющийся нанимателем жилого помещения, вот тут момент, интересный момент, являющийся нанимателем жилого помещения по договору социального найма. И давайте я буду сокращать. И найма по другим договорам найма и членами семьи собственников, проживающих в квартире, заняты несколькими семьями, если в составе семьи имеется больной, страдающий тяжелой формой хронического заболевания, при которой совместное проживание в данной квартире невозможно. Школа правовых компетенций объединила студентов, сотрудников различных организаций, юристов и просто желающих пополнить свою копилку знаний. Анзора Тимирханова, к примеру, заинтересовала тема ДТП, а точнее нюансы в разрешении юридических вопросов. На случай, если вдруг придется столкнуться с такими проблемами, Анзор решил заранее подстраховаться и извлечь из занятия максимальную пользу. Определенный порядок есть, да? Там вызвать сперва представителей ГАИ, да, или представители страховых служб, как себя вести человеку. Может быть, допустим, так как вы не знаете своих прав, вы как бы переместите свой автомобиль в другое место, и, допустим, картина происшествия не будет уже потом ясна, так как вы нарушили порядок, да, и если, допустим, вы будете знать, что как действовать в данной ситуации, то у вас есть большие шансы, что ваши права не будут нарушены. А вот студентка колледжа экономики и права Милана Дзаурова хочет стать адвокатом, поэтому занятие посещает с большим удовольствием. Школа правовых компетенций предоставила ей возможность учиться на чужих ошибках, тем более, что семинары проходят в формате живого общения. И на самом деле очень легко, когда человек рассказывает про свои жизненные ситуации, про свои проблемы, и на этом проще учиться. То есть не на простых лекциях, которые ассоциируются на каких-то законах, а вот на жизненных примерах намного легче учиться. Тему очередного занятия организаторы проекта выбирают не случайно. С каждой из таких проблем жители часто сталкиваются в быту, что вызывает немало вопросов. Очень скоро желающие, к примеру, смогут узнать об опеке и попечительстве или как добиться предоставления льгот для репрессированных лиц, как создать и зарегистрировать некоммерческую организацию, а также научиться защищать свои права как потребители в сфере получения коммунальных услуг. Очень часто возникающий вопрос с необоснованным начислением больших платежей за коммунальные услуги. С этим сталкиваются очень много граждан, и они не знают, как им поступать в этой ситуации, в какие государственные органы они могут обращаться за защитой своих прав, как действовать в случае возникновения такого спора с поставщиками. Очень трудно обычному рядовому гражданину противостоять действиям таких поставщиков в случае возникновения между ними спора. И мы хотим, чтобы люди знали, какой механизм защиты своих прав в сфере поставки коммунальных услуг. Осенний модуль школы правовых компетенций продлится до середины октября. Впереди у организаторов проекта и желающих быть юридически подкованными еще 5 занятий. Очередная встреча участников пройдет 18 октября в культурно-просветительском центре «Эсдел». Мадина Пугоева, Адам Далаков, Новости 24.